Друз дорогі, друзі, дорогі, сердечно вас вітаю. Разом з вами переживаю всі ліхоліття, які випали випала на нашу долю. Ну, наближ ближче, як кажуть у нас в селі, становище зобов'язує. Сказав, а мусиш сказати Б. Отже, сьогодні традиційно зачитую ваші питання, зауваження і... В миру сыл моих скромных спробую повести. Павло Дидро э, пишет: Вчера посмотрел фильм Пятая печать Фаб Фабри. Хотелось бы услышать мнение или маленький разбор э, этого фильма от гостя. Мне кажется, это невероятно актуальный фильм сейчас, который задает очень много моральных и философских вопросов. Спасибо большое. Спасибо вам, э, Павло Дидро. Но я не смог связаться с Андреем э, Алферовым. Извините, проблемы со светом, проблемы со связью. Но при первой же возможности э, распрошу его, и мы ответим. То есть он ответит вам, я не специалист. Джек 5 ns Розкажіть про те, що нації сформувалися у 19 сторіччі нашим сусідам, тим, хто гдекаєте та чтокаєте полякам і угорцям? Ну це не моя місія. Тим би мало би займатися Міністерство закордонних справ. Якісь мали би бути е, державні програми. Ну у нас державні програми е, фінансуються тільки. Або в більшості через інститут національної пам'яті, так званий, який їм розповідає про Степана Бандеру і про велич організації Українських Націоналістів. Ну, що з того виходить, ви самі знаєте. Я в міру своїх сил скромних це роблю, Катерина Самольник. Дякую за змістовну бесіду та цікаві факти. Я так розумію, що це про мультифронтир. Хотіла зауважити, що турецька мова з'явилася за часів Ататюрка, а у озвучений період це Османська арабська. Дякую за уточнення. Я не фахівець Катерина Самої але надалі, буду керуватися цим вашим зауваженням. Мабуть, ви фахівець в хорошому сенсі цього слова. Ну, я тут перевірю все одно. Юрий Мар, день добрый. Возможно, вы могли бы проговорить тему сравнения казаков с, пир... казаков с пиратами, те, что были в Карибском море в 18 веке, скажем, спасибо. Ну, мог бы проговорить, глубоко уважаемый Юрий, но делать это не буду, поскольку я не специалист по пиратам. А про казаков уже все сказано, все написано за последние годы гекатонной литературы, причем очень приличной среди авторов кто Татьяна Таирова-Яковлева, Петр Королюк и, и же с ними. Там все это описано э, во, всех, э, во всех мелочах, если можно так сказать, во всех деталях, вот так правильно сказать. Е, Меланія Крісерг, е, то для чого придумувати якусь ханську Україну, якої ніколи не існувало? Ну, е, Меланія, душа моя, що ж я можу зробити? Фахівці вважають, що існувало, Не буду ж я з ними битися. Маємо, що маємо? Маємо і ханську Україну. Чим це погано? Я не знаю. Е, Ольга Мірошніченка, 2086. Пан Данила, ви праві комуняки при владі все розікрали собі два знаки оклику, а потім при владі посадили своїх дітей і родичів. Я також все це бачила своїми очима і відчула. Ну, це медичний факт, Ольга Мерешниченка. Нагадаю вам і собі, що станом на 24 серпня 91 року в Україні. Партійні квітки, єдина на той момент політичної партії, мали 3,8 мільйони мільйона людей, і ніхто з них нікуди не подівся на Марс не перелетів. Влада в країні перейшла до рук других секретарів. Других, третіх секретарів, завідуючих відділами партійних комітетів різного рівня і так далі, і тому подібне. Ніхто з них не втік з країни, всі залишилися тут, живі, здорові, очолювали різноманітні установи, як економічні, так і зовсім ні. Наприклад, наукою. Взяти, наприклад, нашу академію наук, інститут зокрема. А, так що да, маємо те, що маємо знову таки, універсальний вислів. Погодьтесь, Кепка. Кепка Юра, диктатура должна быть закона, а не военных, но в ЗСУ такая же коррупция, как и в тылу, так что они не смогут обеспечить законность, беда Украины правовой нигилизм, законы нарушают все, каждый в своем окружении, обыватели не просто поддерживают коррупцию, но и подносят коррупционерам, смертная казнь, пишет Кепка Юра, повысить только суммы взяток в судах и казни невинных, вина которых отсутствие у них денег. Ну, сердитое, сердитое заявление. Я не буду, Юрий Кепко, с вами э, спорячаться. Не знаю, как сказать по-русски. Спорячаться. Э, по одной простой причине. Задача у меня была другая. Э, я перед собой стал наконец э, побудить в головах таких, как вы, прекрасных и светлых понимания того, что политическая система 91 -го года исчерпана, и дальше так страна существовать не может. А военные или не военные, э, все мне неведомо, я специалист по прошлому, а не прорицатель будущего, не вижу за горизонтом, э, это другая совершенно профессия. Скажу лишь то, что руководство военных, военных сегодня, видов вооруженных сил, генерального штаба и так далее, это люди, которые не связаны или очень в малой мере связаны с предыдущими олигархическими, финансово-промысловыми, финансово-промышленными, извините, и так далее, часто уголовного или криминального происхождения экономическими группами в стране. А справятся они с этой задачей или нет, это уже не мне решать и не мне судить. Будемо наблюдати з вами вместе, уважаемый уважаємо Юрій Кепка. Юзер FP7GH9YD3, Ну, от видаєте. На жаль, військові втрачають рейтинги за рахунок Дій Військова диктатура остаточно доб'є державу. Західний кордон сьогодні охороняється не гірше, ніж східний, але в державі повне зброї тут і до громадянської недалеко. Оціночне суджения, шановный Юсеф Пі, отсиночные суджения не обговориваются. Маете право. The Village. Шариковы решили уничтожить своего создателя Булгакова, чтобы скрыть свое происхождение. Они же выдают себя за, за аристократию. Совершеннейшим образом с вами согласен. Не только Шариковы уничтожали, они, насколько я понимаю насколько я могу предположить, насколько я могу нафантазировать. Сначала Швондеры съели Преображенских, а потом Шариковы съели всех Швондеров. И дети Шариков, размножившиеся без числа с 1920 года по день сегодняшний, управляют территорией бывшего Советского Союза, в том числе и... Оценочное суждение с моей точки зрения в значительной мере и современную нам, и мне, и вам Украину. Степан Степанов, вы. Хотілося б ткнути пану Яневському пальцем, але це я вам не дозволю. Шість мільйонів українців поїхали з України замість того, щоб її захищати. Звідки ця цифра? З відкритих джерел. І за який період? З 24 лютого 1920... 2022 року. Якщо з 24 лютого пише Степан, офіційно декілька мільйонів. По-друге, цей самий пан бачив ці евакуаційні Потяги та автобуси. Я не знаю, хто е, цей самий пан бачив, це я особисто це бачив, і забитий е, Брест-Литовський шлях, дорога, е, дорога на захід е, по самі Вінця, Від е, Києва до Житомира і за Житомиром ще кілометрів, напевно, декілька сотень. Проштовхнутися було неможливо. Ну, про залізниці ці кадри весь світ облетіли. Хто з тих, пише далі, Степан Степанов, їхав у цих потягах та автобусах, мав залишитись, залишити, захищати цю державу. Ну, той, хто поїхав, мужчини не в першу чергу мали б це робити, я так думаю. Шашлики на травневі, ви, мабуть, такі поїли. Хто такі ці ви? Якщо я особисто, то доповідаю вам, це легко досить перевірити, що ми розгорнули у нас якраз в травні, відразу в перші дні розгорнули в моїй хаті студію і та, транслювали звідси, звідси, в тому числі того місця, де я знаходжуся, наші програми для всіх охочих. А, так що шашлики тут ні, можливо, пізніше, так. Да. Е, може і ні, але з того, що тут прозвучало, оті жінки, діти та інші мали тут залишитися, що би що, щоб можна на них більше грошей списати, про що йде мова. Ваші сім'ї, слава Богу, далека. Чому інші мають гинути та страждати? Да, це правда, моя, половина моєї сім'ї дуже далека не знаходиться в тому місці, з якого повернення вже е, не буває, якщо ви зрозуміли, про що я. Як писав Шарль де Кастер, поцілуйте мене в ті уста, якими я не говорю фламандською. Ну ви там 100% не читали Шарля де Кастера, то якби як будь-прочитали, то правильно би процитували те, що говорив Тіль Улленшпігель. Перевірте, будь ласка, себе. Анатолій Лагвиненко, господин Яневський. Да, господин Анатолий Лагвиненко, как, я, как раз Кучма является могильщиком государства Украины. Создав олигархат, он повел страну по пути России, а не Польши. Это и была точка невозврата в гибели, в гибели государства. Это маленькая Россия, к сожалению, обречена. Государство держится только на вливании Запада. Ну, Анатолий Логвинян, мне очень сложно э, дебатировать этот вопрос. Э, у нас просто разные взгляды. У меня взгляд оттуда... Я как раз я как раз очень хорошо помню этот день, когда он пришел в помещение Украинского союза промышленников и предпринимателей, где размещался штаб Кучмы и узнал, что они выиграли. Что они выиграли. Кучма ее не создавал, создал, это государство создал правящий класс. А кто это правящий класс, ну, на, на, публичном уровне это 12 составов Верховного Совета, каждый из которых из депутатов, которых приложился к тому, чтобы мы получили то, что мы получили. И никакого другого пути, скажу я вам, я не думаю, что они нашли бы тогда, понимая, понимая их и наши всех тогдашние представления о мироустройстве, я бы назвал их чрезвычайно примитивными, простыми и плоскими. Но Кучма как раз еще один раз ничего не создавал. Процесс создания этого олигархата э, развился со страшной силой. После того я неоднократно об этом говорил и подтверждаю это, после того, как он был обвинен в убийстве Гангаза, которого он не совершал. Совершали его совершенно другие люди и провоцировали, э, и провоцировали это убийство который совершил генерал Пукач и, и два, кажется, если память не изменяет, его подчиненных, а спровоцировал это, если верить заявлению генерала Амельчика, никто иной, как Владимир Литвин. Но это отдельная тема, я не берусь это утверждать, отсылаю вас к словам этого замечательного в прошлом народного депутата Георгия Амельчика еще один раз. Во всем согласно с Яневским, это... Кто же это со мной такой согласился? А это же Миргородская. Миргородская Татьяна, да? Миргородская Татьяна, 926. Ну, спасибо большое. Во всем согласна с Яневским, кроме того, что Курков, Курков писатель равный Болгакову. Господи, я призываю всех святых угодников свидетельства. Свидетель, я... Татьяна Миргородская никогда этого не утверждала. Я сказал только, что в мире известны два русскоязычных киевских писателя. Это Булгаков и Андрей Курков. И не мне оценивать и сопоставлять их таланты. Я не литературу вед. Но читаю с удовольствием и того, и другого. Ни одного украинского писателя, украиномовного писателя, к сожалению, в мире. Не знаю, так как Булгакова и Куркова. К сожалению, подчеркиваю, но судя по тому, сколько их, и очень хороших, недалек тот час, когда прозвенет, и имя украиноязычного украинского писателя. Джон До извиняется, что пишет офф-топ, я не знаю, что такое офф-топ, видимо. После того, да. Но год, полтора, может быть, уже и два, мы обсуждали еще в прошлом чате качества, которые можно описать украин, украинство, украинцы. Из того, с чем мы все тогда согласились, это воля вольная. И еще я озвучивал тезис про хозяйственность. Данил Борисович добавил, ссылаясь на покойного Ивана, Плюща, Украина, Кумевская Украина. За это время пишет э, Джон. Джон До. Э, я сделал еще два вывода. Первый, Украина – это социалистическое общество, но при этом с какими-то уникальными вкраплениями частной собственности, которые незыблемы. Украина – это матриархальная страна. И вот у меня на подходе новое наблюдение. Украинцы ради понтов перед соседом готовы на подвиги себе в ущерб. Пока что это наблюдение регионального характера, пишет Джон Дон, но сейчас очень интересно наблюдать за киевлянами, как они упорно они хотят покупать э, генераторы. Ну что вам сказать, Джон Додорогой? Э, важно то, что мы э, неравнодушные граждане. Мы неравнодушные граждане. Украина это очень, и украинцы ⁇ это очень сложное образование с огромным количеством комплексов, с, с огромным количеством прекрасных черт с некоторым количеством видимо качеств которые которыми мы не очень гордимся ну и это я себе в последнем случае ну в общем в любом случае другой украины у нас нет не будет и от нас зависит какой вклад мы сделаем в развитие страны которой мы хотим жить которой мы гордимся и которой мы желаем а значит сами себе всего самого наилучшего. Именно этого я желаю вам всем и присовокупляю к этому пожеланию огромную благодарность за то, что пишете, смотрите, воспитываете меня неразумного и, ну и, конечно, помогаете по мере сил и, и возможностей. Большое спасибо. Напоминаю, что на следующей неделе стартует два новых проекта. Один называется «Булгаков». Это с Андреем Алферовым мы будем смотреть экранизации, экранизации его произведения Михаила Афанасьевича. И второй, второй не менее талантливый, это сарказм. Этот проект я буду читать вам, читать текст книги, исследования, над которым я корпел около двух лет. И называется это исследование Шухевич одинак против системы. Проанализировал тысячи страниц документов, монографий, э, диссертаций, докторских, кандидатских статей, сборников документов. В общем, все, все доступное э, исследователям. Большое спасибо, что смотрите. Большое спасибо, что поддерживаете. Желаю тепла вашим квартирам, вашим домам и вашим сердцам. Спасибо.